На фасаде кадетской школы появилась памятная доска выпускнику Дмитрию Гущину, который погиб в зоне специальной военной операции. На церемонию открытия собрались представители администрации, кадетского и казачьего сообществ, преподаватели и близкие военного. Дмитрий Александрович является примером беззаветной любви к родине, к своей отчизне, к отечеству. В мае прошлого года погиб при выполнении боевой задачи в специальной военной операции. Погиб как герой, посмертно был награжден орденом Мужества. Все кадеты, жители города Сосногорска, кто знал его, кто слышал о нем, будут чтить память героя, будет помнить о нем всегда. Дмитрий Гущин служил прапорщиком в 200-й Печенгской отдельной мотострелковой бригаде. В апреле этого года за массовый героизм и отвагу бригаде было присвоено звание гвардейской. Я думаю, что благодаря воинам, таким как Дима, проявившим стойкость и мужество, именно поэтому 200-й бригаде присвоено звание гвардейская. И я думаю, что героизм и отвагу, которую показывают сегодня наши воины, многого стоит. И благодаря этому мы выстоим, и наша страна преодолеет все трудности. В 2013 году Дмитрий закончил школу и поехал на срочную службу в Мурманскую область. После продолжил путь военного, заключив контракт. В составе бригады отправился на спецоперацию в Сирии. Имел медали за службу там и за участие в военном параде в День Победы. А в прошлом году подразделение было переправлено на Украину. Собравшиеся возложили цветы к мемориальной доске, а кадеты почтили память погибшего товарища маршем. В кадетской школе прошел урок мужества, посвященный памяти Дмитрия Гущина. Он родился в поселке Нижний Одес. Путь кадета начал в Тамбовском корпусе имени Льва Демина. Старшие классы закончил в Сосногорске. Педагоги вспоминают, что Дмитрий был активным, состоял в станичном казачьем обществе станицы Сосногорская, играл в КВН, участвовал в школьных спектаклях и других мероприятиях. В моей памяти Дима остался человеком, про который говорят, он пришел на эту землю, чтобы встретить Бога. Он был человеком таким романтиком, таким вот мечтателем и пытался писать стихи. Последний раз учителя видели своего кадета 3 года назад, когда он, находясь в отпуске, навестил школу. На уроке присутствовали и одноклассники военного, которые, вспоминая товарища, не могли сдержать слез. Жизнь Дмитрия Гущина оборвалась, когда ему было всего 28 лет. По словам сослуживцев, он готов был принести такую жертву за родину. Полина Бастракова, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Глеб Куликов – обычный подросток с необычной судьбой. В возрасте 7 лет мальчик потерял зрение, но это лишь подстегнуло его на активное движение вперед. Сейчас Глебу 16 лет. Он учится в 8 классе Сосногорской школы номер 3. Молодой человек имеет огромное количество увлечений, которому может позавидовать любой взрослый. Мне нравится вязать крючком, плести из бисера разные поделки, делать слаймы, бомбочки для ванны. Кататься на лыжах, на гитаре играть. То есть такие совершенно разные. Также Глеб играет на фортепиано, аккордеоне, катается на коньках, занимается плаванием. Все это не мешает школьнику хорошо учиться. В дневнике у Глеба одни 5. Активная жизненная позиция и любовь к творчеству привели подростка к участию во всероссийском общественно-государственном проекте «Горячее сердце», где юноша получил заслуженную награду. Мои грамоты, где я вообще участвовал, где я занимал, может, какие-то места, в каких местах вообще что было, эти все... какие-то дипломы, мы все пробовали туда отправить. Проект «Горячее сердце» направлен на формирование в обществе моделей ответственного гражданского поведения, среди которых есть мужественное преодоление сложных жизненных ситуаций. На своем примере Глеб показал, что ограниченные физические возможности не повод отказываться от радости жизни. Школьник принял это как вызов и доказал, что всему можно научиться, было бы желание. Многие зрячие, которые... допустим, это не делали, но они это могут, они многие задумываются и хотят что-то тоже такое начать делать.
Наградил юношу глава Республики Коми Владимир Уйба. Он вручил Глебу медаль и значок «Горячее сердце», а также путевку в детский лагерь «Орленок». За свои победы юноша благодарит своих близких. По его словам, его окружают замечательные, добрые люди. Самый главный человек в этой истории – мама Наталья Николаевна. Каждый успех Глеба – это огромная часть вложения его мамы, да, которая любую идею поддерживает с большой охотой. Любое желание Глеба находит возможность реализации, вплоть до того, что на занятия, например, в музыкальном инструменте, вы первые занятия в Ухту даже ездили, да? Было, да. Искали специалиста игры на гитаре. Нина Николаевна Евсеева также является важным человеком в жизни Глеба. Кроме классного руководства, она преподает ему уроки технологии, физкультуры, музыки, ОБЖ и коми-языка. Каждый урок мы с ним начинаем с какой-то творческой идеи. Если это физкультура, то мы обговариваем на выходных, где встречаемся, куда идем. Самые первые совместные открытия у нас были это определение занятий в тренажерном зале. Помнишь, Глеб, да? Да. Потом у Глеба появилось желание попробовать кататься на лыжах. Первые занятия у нас были около школы. Потом мы с ним вдвоем ездили на лыжный стадион, занимался с волонтерами. Из всех занятий Глебу больше всего нравится рукоделие. Он свободно владеет вязанием и даже проводит мастер-классы для своих одноклассников. Школьник по памяти считает, сколько петель в каком ряду. У каждой игрушки есть своя история, имя, характер, и в зависимости от этого подбираются необходимые аксессуары. Веник как придумывали, помнишь эти? Веник, да. Что в руках будет держать? Ну, говорит, у нас есть фонарик. А этот пусть мороженое держит, там пуговичка мороженое. А этот пусть веник будет держать. Игрушки Глеба стали частью различных выставок, и сосногорцы начали интересоваться, можно ли приобрести изделия. Так и родилась идея начать свой первый небольшой бизнес. К слову, с этим проектом школьник принял участие в республиканском конкурсе по финансовой грамотности, где также занял призовое место. Сейчас юноша продает свои поделки через социальную сеть ВКонтакте. Если человек захочет, он реализацию найдет в любом обществе, с любыми людьми. Только нам нужно огромное желание, именно такое, как у Глеба. Отсутствие зрения не мешает Глебу достигать своих целей. Он подает яркий пример того, что любые трудности могут быть толчком к новым вершинам и победам. Самое главное – не терять веру в себя. Я старше на год, и пришел мой день, а значит, надо бы собрать друзей. Меня сегодня ты не жди домой, на часах 00. Мария Ледовских, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. На сцене Дома культуры Нижнего Одесса с размахом прошел концерт, посвященный юбилею образцового детского коллектива Республики Коми ансамбля эстрадного танца «Экзорсис». В адрес виновников торжества прозвучали поздравления от многочисленных друзей и поклонников таланта юных танцоров, а также их бессменного наставника Ларисы Карповой. Пожелания творческих успехов были переданы и от главы Сосногорского района Ильдара Махмутова. Желаем вам и вашему коллективу, конечно же, процветания. Конечно же, новых, креативных, творческих, хореографических проектов. Растите, дарите нам удовольствие и вдохновляйте. Юбилейный концерт связал множество поколений. С поздравлениями прибыли не только выпускники «Экзорсиса», но и заслуженный работник культуры Республики Коми Татьяна Пупышева. Когда-то она была учителем руководителя ансамбля Ларисы Карповой. Сегодня следит за ее профессиональными успехами. И все равно из себя учительницу-то не убрать. Разбираем, и серьезно разбираем, и делаем замечания. И что мне очень нравится, она очень растет, меняется в лучшую сторону. Мне очень нравится, что она активна в сочинительстве, активна в конкурсах, выезжает на Россию. В республиканских мероприятиях она очень активна, и ее ученики тоже.
Сегодня ансамбль – большая и дружная семья, в которой насчитывается 110 детей от 4,5 до 18 лет. Их руководитель Лариса Карпова работает в Нижнеодесском доме культуры уже 38 лет. Танцами занимается всю свою жизнь и в другой профессии себя просто не представляет. Вдохновляют только дети, потому что они начинают сами постановочные работы делать, какие-то идеи мне подкидывают. Если не дети, то кто? Это, естественно, молодое поколение. За ними я стремлюсь, естественно, чтобы было им интересно в нашем коллективе. Надо шагать со временем. Я придерживаюсь этого состояния. Ансамбль постоянно бывает на конкурсах в разных городах. Юные танцоры завоевали множество призовых мест. Коллектив занесен в энциклопедию «Одаренные дети. Будущее России». А Лариса Карпова является почетным работником культуры Республики Коми, награждена медалью за вклад в развитие образования. Лариса Николаевна – это наш солнечный лучик. Постоянно на позитиве, постоянно в движении. Съездить куда-нибудь, поучаствовать в каких-нибудь фестивалях, конкурсах, да без проблем. 50 человек она набирает и едет. Просто золотой человек. Мне, как руководителю, очень повезло, что она у меня есть. За 3 творческих десятилетия через коллектив прошли сотни талантливых детей, освоивших яркое искусство хореографии. «Экзорсис» зажег немало юных звездочек, достойно представляющих свою малую родину. А самое главное – преданно и бескорыстно служащих искусству. Андрей Калиничев, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск. Военная служба по контракту. Работа для настоящих мужчин. Для заключивших контракт предусмотрены социальные льготы, гарантии и выплаты. Подробности по телефону в Сыктывкаре 32 15 88.